Купил вот такой камин, ну как вентилятор, типа вентилятор с керамической основой. Воздух фактически не жжет, все четко. Доходит до, например, я поставил 25 градусов, сейчас дойдет до 25 и отключится. Будет холодный воздух гонять. Очень удобно, чисто регулирует температуру в помещении. Если где-то там выключили отопление или еще что-то, или прохладно, очень можно включить. Обогревает буквально, ну сколько, минут за 10-15 уже здесь жарко в квартире. Очень хорошая вещь. И недорого, и смотрится тоже хорошо. Свет выключите. Ну-ка. Красота такая, подсветочка классная. На пульте все хорошо. Да, ребят? Течка. Да, да.